Drop it. Наконец-то хоть куда-то оставил это говно, а то у меня уже почти полгода лежит на месте, и я не могу его никак использовать. Собственно, вот сам монтаж. Это машинка, брум-брум. Это патрончики. Пух-пух. Это автомат Калашникова! Я нормальный, правда, просто иногда ловлю приходы. Ой, собака! Я не Наруто Удзумака. Сосака. Я расхитительница гробницы, расхищу твою гробницу. Собака, ты такая? И что это за херня была только что? На самом деле я тоже не понимаю, что здесь, блядь, происходит. Ты у меня спрашиваешь? А, вон я вижу тебя. Ты думал, ты спиздил мои пирожки, да? Нет, это я их спиздил. Лол, тряпочка, трипочка, лопатка. О, тут можно приближать. Какой-нибудь тектоник поставить. Унц. А, я сделал. Да. И сейчас я тебе покажу эту хуйню. Правда, я охуенный. Оу! Финальная смазка. Если я дерну за этот рычажок, то водичка потечет. Механизма. Если ты стоишь, я тебя въебу. Пожалуйста. Нет, я тебя въебу. Ну, вот как-то так. Я не могу вставить кусочек, потому что мне запретили. Да. Печально. Хотя момент был довольно-таки забавный. Тебе прям интересно, да? Да, мне интересно, представляешь? Не скажу. Почему? Потому что я ем. Фу, дебил. Ты тогда не понял, что это было. Этот момент прямо пропорционально связан с тем моментом, который я не могу вставить именно в видео. Поэтому никто ничего не поймет. Ну что, такое короткое видео, что ли, делать? Сильно блевал? Нет, я не блевал. Я еще на жрачке ходил. Туман, мясо. В чем проблема? Птица должна была принести отчет о передвижениях захватчиков. Нам жизненно важно оставаться на шаг впереди. Да. Но чертова птаха потерялась из-за радиовышки. Какие бы волны не испускала эта дрянь, чувство направления у птиц она сбивает. Наш информатор убит. Нам нужно получить эти данные, чтобы его смерть... Блин, подожди. Напрасной. Я знаю, ты можешь... Сейчас, стой, я открою. Не хуже любого охотника. Сделаешь это. Для Вани тоже вызов. Сделаю все, что смогу. Куда, не устать, что ли, пиздовать надо? На что она надеялась просто? Против Мойры? Иди выкидывай тогда. Почупс. Просто в сухую. Ты на Мойре играл, а он на ком? На Сомбре. Я сначала думал, что я сою. Все. Не затащил. Да. Что, блин? А теперь я на фаре. А он на... И это все! А он тоже на фаре. И это все! Да это 5 метров! Дайте птицу убить! Ну что ж ты такой лентяй? Мы без них как слепые. Прям как я. Я наконец-то С нашла убогой твою прической, птичку. педофил и Вот лентяй. сообщение. На, ты случаем не пидорок ли, а? Потому что А тебе ситуация? свист нравится. Мне не нравится свист, не люблю сетей, которые мне Да. мешают заниматься какой-либо деятельностью. Вот ты тоже кому-то можешь мешать заниматься какой-либо деятельностью. Мог бы так и объяснить, то, что ты мне мешаешь заниматься Нет, деятельностью. ты не мешаешь, мне это просто раздражает. Нет! Ты сейчас тупишь. Тупишь, я тебе говорю, то, что ты меня раздражаешь, ты говоришь нет, и ты мне мешаешь заниматься делом. Раздражать и мешать это по сути одно и то же. Не отрицай это. Ну, вообще да, но... Нету но! Пойми, нету но. Есть только да. А еще я у мамы немножечко сварщик. Сварщик, сварщик, парень работящий. Ну давай, свари мне борщ. Сказочный долбоеб.
Зачем его только из больницы выпустили? Ё-моё, я не понимаю, сколько врагов может находиться на 1 квадратном сантиметре от меня? А что это? А что это за транспортное средство, которое может стрелять из пулемета? А еще я могу стать вейпером и немножко подымить. Вы хотите на бой со мной, миссер? Ладно. Как ты сказал, миссер? Я сказал миссер. Ты вообще адекватно? В данный момент я пытаюсь починить... При попытке починки своего транспортного средства мне помешал оперативник. Вообще-то, мое тело было взорвано на кусочки. И почему? Блять, ну нахуй это говно. Ничего страшного. Да, я тоже думаю, что это ничего страшного. Ведь мы как кошечки, мы имеем собака, ты позорная, чтоб ты, сука, нахуй сдох, пидорас. Самое главное оставаться спокойным, да? Да, самое главное оставаться спокойным. Я боюсь, это на ближайшие 3 убийства. Меня! В лесу была замечена странная фигура, похожая на человека. Но так как он имел камуфляж, я думаю, что это собака. Миссер, я подумал то, что это реальный танк. И хотел его уже... Не хотел его уже, я хотел бежать в панике, орать как маленькая девчонка. А на самом деле это просто... текстурка может передвигаться, это тоже просто текстурки. Ой, как парню не повезло, ведь в кустиках находился я. Ой, как мне не повезло, потому что я вышел из этих кустиков. 100 очков, Гриффиндор! О, миссер, у меня для вас плохие новости, потому что я имею в своем арсенале РПГ, который довольно-таки неплохо поражает технику. Соси писос, мудак. 100 очков, Гриффиндор! Стреляй! Ну, замечательно. Я дерево. Я лесной, я леший. Я лесной леший. Я лесной лес. Не подходи ко мне. Вот так. Это то же самое касается и тебя. Ой, к сожалению, меня убил снайпер. 100 очков, Гриффиндор! Я в кустиках видел мальчика. Я забежал от кустика, мальчика нету. У меня очков больше, чем у тебя, так что... Значит, в твою Молчи, жопу месяца там очков место. больше, чем... Блять, не так. Логично. А в твою запихнули больше, чем в мою. Они запихнули больше, но там нету места. Сейчас, короче, сижу и балдеет этих 2 дебилов. У них такие тупые шутки, это просто пипец. 100 очков, Гриффиндор! Там, короче, парни идут с противоположной стороны от нашего местоположения. Местонахождение вообще. Местоположение. Местонахождение. Местоположение. Местонахождение. Пошел в пизду. Ну, если бы ты жил некоторое время дольше, я бы мог подойти к тебе, взять твой набор, возродить тебя и взять обратно свой набор. Но так как ты мне довольно-таки поздно сказал о том, что ты находишься уже на том свете, и Бог тебе в помощь, то соизволите ли извинить меня? Нет, не соизволю. Ах ты ж вонючий пидорас. 100 очков, Гриффиндор! И я хочу испытать в действии новый прибор от украинских изобретателей, называется запальня. Запальничка. Запальничка. Так вот, запальничка будет мне служить в помощи против неверующих людей. Вот, пожалуйста, один представитель такого вида. Ну, почти. Пока! Пойдем на нашу Я одна стою на берегу. Ну, как одна? С черным нигерийцем, которого насильно забрали из рабства. Черный нигерийец. Короче, все. Остальное или тупое ребячество, или тупые, очень тупые шутки.